Всем хей, ребят. У меня уже 0:00 и Ванс. Мне там есть очки, нож бабочка, и кто первый будет играть в Ганс, получит либо тычки, либо нож бабочку. Кто что хочет. У меня появились с 3-го уровня. Сейчас пока загрузится, разгрузится. Видите? Нож бабушка. На первой карте не могу. Война. Война поприкольнее будет. Война поприкольнее будет. Еще, конечно, сейчас зайдет. Мы уже минуту 40. Почти 2 минуты. Ран. Тата мукаран. Какой? Довольно его. Ладно, я понял. И не обращайте внимания, мне постоянно в начале. Про ИНГ отключился. Еще один. Да ну. Надо убить еще 2, что ли? Это и... это надо. Что с танком? Это мне сейчас снимать. Прикольно, я пушку нашел. Вот, наш мамочка. Смотрите, как прикольно. Оп. Спасибо за помощь. Это не я. Кто-то решение. Кто-то пугает. Баль. Ему типа это не удивлен. Да и мне тоже, у меня уже который раз это происходит. Вот пир. Класс. Чёрт, пицца моя. Я вместо того, чтобы стрелять, я пошел на пир. Оп. Чуть-чуть включу. Выран. Что? Ты с помощью танка туда забрался?
Он в меня попадает. Что? 1 хп. Это я понял. Это около той речки. Вы видели пуль? Ирсус. Молодец. О, РПГ. Для клипов. Да, я купил лип. Дело ракета. Хорошо летит. Помним, любим, скорбим. Блин, я... Есть. У меня также есть много каких еще игр. Наверное, будет фаново. Блин, одному. Я не заметил это. Я обошел края. Блин. Может, все-таки лучше паркинг. Или на этом будет заканчиваться. Пока. Давай дальше. Всем goodbye.